Зомбо ящик тогда представляет. Let's go. О а чем разговариваете? Война, политика. Понятно, вот песня. Нормально, по чуть-чуть. Побеждаете? Что говоришь? Побеждаете? Российскую пропаганду. Молодцы. Ну, это самое главное, ну, да, да. Это главное, да. Соглашусь. Да, что самое прикольное, что ничего делать для этого не надо, да? Слушай, нужно знать информацию, чтобы россиянину объяснить, что война это плохо. Ну, я и говорю, потому ну. Что, главное, если, главное? Потому что если главное, люди, это побеждаете. Потому что если люди этим занимаются без знаний, в таком случае они просто, ну, несут в воду. Грубо а вы грубо. на что опираетесь? Опи Опираюсь на факты. Хорошо, окей, супер, главное. Пробегимся по Украине с 1991 года. Что сделаем? Пробегимся по Украине с 1991 года. По фактам. Пробегимся, давай пробегимся. Ну, давай, давай. В каком году Украина стала независимой? 24 августа 1991 года Верховная Рада Украинской Советской Социалистической Республики провозгласила независимость Украины, а также провозгласила референдумы, точнее, назначила референдумы на 1 декабря 1991 года. 1 декабря 1991 года жители УССР вышли и проголосовали, 5 декабря опубликовали э, результаты. Голосование, где граждане УССР Советского Союза про проголосовали за независимость Украины. Все, супер классно. В 1993 году что произошло? 1 января 1993 -го года, например, у Степана Андреевича было День народжения. Почему А я не могу понять, в чем вопрос. Переворота не было в 1993 году. У кого? революция первый. У кого Не года? было? Ну, революции не было в 1993 году. В Украине? Единостей. Да, единостей. В 1993 году? году. Да. Не, не было, не было, Ваня. Не было. Супер, классно, окей, не вопрос. В 2004 году что произошло в Украине? Помаранчевая революция. Какая? Помаранчевая. А, оранжевая революция. Да, все, классный вопрос. А это было правомерно? Ну, конституционный суд же ж есть. Он Его не нашел суд, нарушения. Не не нашел. Классно, классно. да, Без а. проблем, без проблем. В 2014 году что произошло? В 2014 или в 2013 году? В 2014. А. В сражении Российской Федерации на территории Крымского полуострова, на помогите. территории Донецкой и Луганской а, области. Есть, а революции не было в 2014 году? В 2013 году она началась. Не, не, не. Вот да. произошла в феврале 2014 -го года. Началась в... В ну, ноябре 2013 -го года? Зачем ты вернулся? Не, подождите, когда вы свергли Янока. Мы не свергали никого. Не свергали, не, конечно. конечно. А вот а, давайте будем честными. Ага. В 2014 году произошло в феврале а, в отношении Крыма. Был Сейчас, переворот? Секундочку, сперва по поводу Януковича. Прыгаете по вопросам. У -у -у. Смотрим, обращение Януковича длится ровно одну минуту. Послушайте, чтобы в будущем не употреблять российскую пропаганду. Секундочку. 28 февраля 2014 год в Ростове давал интервью. Телезрители, уважаемые журналисты, настало время мне сказать о том, что я намерен продолжить борьбу за будущее Украины. Против тех, кто с страхом пытается оседлать ее. И я решил об этом публично заявить. Никто меня не свергнул. Я вынужден был покинуть Украину под непосредственной угрозой своей жизни и жизни своих близких. Поэтому никогда не ври, что мы свергали Януковича. Нет, подожди, подожди, родной. А, подожди. А у вас... А... Президент был легитимным э, вот ну, легитимным президентом. Янукович. Вы его избирали? Янукович? Да. Да, мы его избирали. Всё, не вопрос, не вопрос, братан. Все. Ну, мне это главное было только был он или не был. Ну, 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 что дальше? У вас в 2014 году за место него кто стал исполнять обязанности? Рауз, ебануй. Выполнитель обязательств был Турчинов. Турчинов. Турчинов отдал приказ э, о назначении Ато. Ой, мы сразу с э, легитимностью к Ато пришли. Нет, подожди, он отдал приказ. А назначение АТО. После того, как антитеррористический штаб при Службе безопасности Украины обратился к РНБО с доказательствами того, что ага. российские войска находятся на территории ага. Донецкой, Луганской ага. и Харковской области, ага. Турчина, ага. исходя из собрания РНБО, ага. дал указ да, начать да, да, антитеррористическую да. операцию на территории Донецкой, Луганской и Харковской ага. областях. А почему в Крыму не начали? На территории Автономной Республики Крым мы не, сум... не смогли начать никакой операции, потому что да. в момент, Почему? когда Россия Почему? занималась аннексией Крымского полуострова, I'm единственный I'm sure. человек, который мог поднять армию и mm -hmm. дать ей указание вставать на защиту, Янукович. Бежал со стороны с помощью российских спецслужб, Суфы. что и сказал Суфы. Путин в своем интервью на международном заседании а в Албании в 2014 на году. Чертопреку. Именно поэтому с точки в руки, зрения юриспруденции Украины мы не сумели поднять армию в момент российского вторжения в Крым. Ну то есть я правильно вас понял, молодой человек, что в 2014 году в Крыму, народ Украины, народ, народ Крыма, неправильно не Украины, Крыма проголосовал правильно. Я правильно вас понял? У нас не было референдума в 2014 году. В Украине не было референдума. Не, у нас лишь были выборы президента Украины, выборы выпали. Хорошо, окей. В 2014 году у вас был переворот в Украине? Переворот? Что такое переворот? Да. Ну, переворот на Крещатике, это трехголовые, ребята. У нас на нас на Хрещатике. Не скакали. У нас не на хрещат... было такого? У нас на Хрещатике... Подожди, было такое или нет? не Подожди, я отвечу сперва на первый вопрос. У нас на Хрещатике да нету он. ни парламента, ни офиса президента, ни Верховного суда, ни кабинета министров. А воли и народа. У нас, воле у нас народа явление... Не было. Ваня, ты можешь сформулировать свою мысль? Я вообще твоих вопросов Я не беру... понимаю. Было ли у вас в 2014 году, в феврале, перед тем, как э, выгнать Ненуковича э, из страны воли и изъявления народа, ну то есть переворот? Переворота у нас не было. А волеизъявление народа у нас началось... Волеизъявление народа у нас началось 21 ноября 2014 года. Да, замечательно. Ага. А это переворот. Нашел. Переворот. Это вооруженный ага. захват власти. А у нас оружия власти никто да? не занимал. Не было. Назови Именно мне. Назовни, назовни, мне, назови мне. И на берку алло, опадали, тише, да? успокойся. На берку назови имя и фамилию мне? человека, который захватил власть, то есть кабинет министра Верховной Рады Украины, Турчино, Верховный Турчино, суд. Турчино. и. Э, Я говорю, Турчинов. Э, еще раз, что говоришь? Я говорю, Турчинов, слово захватил власть. Ага. Э, покажи мне, был. понял. Покажи мне постановление Конституционного суда или Верховного суда. Секундочку. Давай. Вот. о захвате, где Конституционный суд или Верховный суд Украины констатирует факт вооруженного захвата э, украинской украинского парламента. Украинский например. Украинского, украинского парламента, украинского например. Давай, давай, давай. Да. Вот Украин... смотри. Да. Я просто обучаю. Ага. Давай. В каком году произошел переворот в Украине? Простой вопрос, банальный. Да, какой? да, да, давай, давай, давай. Отвечай, да. Википедия. Не, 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 Конституционный Или... суд. Нет, Конституционный Нет, суд. Нет, Википедия не знает, да, вот, смотри. Конституционный суд. Я вот просто открываю Единственный орган, который может зафиксировать в Украине нарушение конституционных, конституционного правопорядка, лишь Конституционный суд. Поэтому ссылайся на решение Конституционного суда о нарушениях Конституции в 2014 году. Украина, евро Майдан, массовая миграционная а! Еще раз повторюсь, смотри, я сейчас не слушаю, мне не нужно читать Википедию, так как Википедия не является ни правоохранительным органом на территории Украины, ни высшим судом на территории Украины. Поэтому не читай, я не слушаю. Я не буду слушать то, что ты читаешь сейчас в Яндексе. В статью журналиста э -э -э, Васи Пупкина. Моды, Акраины, Еврокомиссара Поддержанная. Поддержана Еврокомиссара. А выступление населения... Нас... Итак, я включаю тебе звук и мы возвращаемся к моему вопросу. Назови мне постановление или же решение Конституционного суда Украины о нарушении процедуры передачи власти в Украине в 2014 году. Стоп! Стоп! Ты честный человек или нет? Еще раз, ты не задавай мне вопрос. Я тебе задал вопрос, и ты соврал мне. Когда ты говоришь, я тебя слушаю. Но когда ты начинаешь меня перебивать, я выключаю тебе звук, потому что ты разговоры превращаешь в монолог. Я жду, когда ты про чем общаетесь? Да так придется. Что говоришь? Так придется. А, понятненько. Откуда будешь? Столица республики Казахстан. Казань, понятненько, понятненько. Есть какие-то вопросы или нет? Да так, вышел покурить, Думаю, поговорю. Понятно. Сво поддерживаешь? Конечно. Какие цели поддерживаешь? Что? Цели какие поддерживаешь на СВО? Цели? Цели, цели, цели. Я вас не понял. Цели СВО какие поддерживаешь? Да не цели, а цели. Я и задаю вопрос, какие цели ты поддерживаешь? Вам Путин объяснил, вы не поняли? Мы-то поняли, мы занимаемся этими целями. А вы? Что поддерживаете? Вы, вы, вы занимаетесь целями, а мы целями. Какие цели? А ну расскажи мне. Демократия, демилитаризация. Как еще раз? Демократия, демилитаризация. И сколько нужно было техники демилитаризировать? Да мы вас демилитаризируем уже третий год. Три года уже скоро будет. Что-то подождите, не могу понять, сколько техники нужно было демилитаризировать? Да сколько у вас было, она вся уже ушла металлолом. Сейчас металлизируем э -э -э, европейскую. То есть сали невыполнимые, я так понял? Почему? Выполнимые. Россия они от вас уже отказываются. Россия пришла в Украину, когда Украина не имела нормального вооружения. Вот, а сейчас Россия воюет против Украины, которая имеет хорошее, качественное, современное вооружение. Где же эта демилитаризация? Ну, мы демилитаризируем. Как-то слушайте, как-то демилитаризация провалилась, потому что сегодня Путин общался с Трампом, и как мы видим, Путин уже к готов к переговорам, а украина имеет все больше и больше техники. Что это за цели такие невыполнимые? Вы э, свои важные мечты хотите повторить жизнь. Но цель, у вас не получается. цель была демилитаризировать. Россия не, даже не сумела оккупировать ни одной области в Украине. То есть цель демилитаризации провалился. Вот. Путин уже общается с администрацией Трампа. Вчера прилетал представитель Трампа и общался вживую с Путиным. Вот. И вы говорите о каких-то успешных целях? Что это за успешные цели, когда президент плачет и хочет уже переговоры вести с Украиной? Через посредника США. Кто, с вами? Да, с нами. Песков заявил, Песков заявил, что Путин готов вести переговоры с Украиной. Это говорящий не, рот пресс секретарь не, Путина Пескова. Не с Украиной, Зачем вы врете? Вот зачем я, вы врете? Я, я не вру, я не вру. Я, я за новостями слова Пескова, что он сказал. Мы налаживаем контакт с США. Вот Я ца. задаю вопрос по поводу переговоров с Украиной. Процитируйте слова Пескова. Я его не слышу, Руч. А, тогда вы врете. Потому что говорите, что Я он этого уверен. не говорил. А Песков заявил следующее, что он очень рад, что Соединенные Штаты Америки долучились Присоединились к переговорам с Российской Федерацией по окончанию войны с Украиной. И ваша администрация Кремлевская очень рада, что можно провести переговоры с Украиной. Только никак не могут определиться, Зеленский легитимный или нелегитимный. А то уже Кремль заявляет о том, что готов и вести переговоры с Зеленским. Куда-то пропала цель демилитаризации и куда-то нелегитимно Зеленского уже пропала. Да, ну я, я вас прекрасно понимаю, что вам деваться некуда. А, вам нужно в таком тоне вести э, диалог. А, Но ну, вы знаете, э, я вам скажу так, что бы вы ни говорили о э, Зеленский уже нелегитим. Уже нелегитимный. А как это вы определили? Как вы это в России определили? Легитимный у нас президент в Украине или нет? По вашей Конституции. Понял, и что в Конституции написано? Ну, почитайте. Не, подождите, вы же утверждаете, что по нашей Конституции что там написано? Да вы почитайте. А вы не знаете, вы не читали. Вы с... Телевизор нет, э, я, я Я не обещал вас образовывать. Понятник. Я вам тогда отвечу, чтобы вы знали. Конституция Украины действует как в военное время, так и в обычное повседневное время. Но в случае объявления военного положения на территории Украины большинство законов переходит на военные рельсы, грубо говоря. Так вот, именно в законе о военном положении четко написано, что выборы президента Украины и выборы Верховную Раду Украины не проводятся во время военного положения. Именно поэтому президент Украины является легитимным. Также у нас в Конституции четко написано, что полномочия президента заканчиваются тот день, когда он передает их новоизбранному президенту. Так как выборы у нас еще не проводились, президентом является Владимир Зеленский. Поэтому нужно читать конституцию другого государства, чтобы быть образованным человеком, а не смотреть телевизор, где Кремль врет о легитимности президента Украины. Потому что ни одна страна в мире, помимо России, не занимается тем, чем занимаетесь вы. Все стороны мира признают легитимность Зеленского, и лишь одна Россия утверждает, что не нелегитим. Я закончил. Да, вот вы назовите мне статью в вашей Конституции, где в военное время признается легитимность президента. Давайте. В законе о военном положении. Давайте, номер, номер статьи. Закон про висковое положение. Номер статьи. Номер. Это закон. Регулируются номер, выборы Номер, номер статьи регулируется. Регулируются выборы законом. Ты же не понимаешь, что такое юриспруденция в Украине. Так, понятно, ладно. Выборы. Діло в тому, що у росіян є одна проблема, що вони не розуміють, що вибори проводяться згідно законом, як в Україні, так і в принципі в Російській Федерації. А регулюються вони під час військового положення, саме законом про військове положення, або як він у нас називається, правовий закон про військовий про стан. От, І росіяни сміються, думаю, що вони в чомусь праві. Коли їм кажуть, що це не стаття Конституції України, а саме закон, тому що в Конституції є лише відсилка на цей закон. От, вони сміються і переключаються, тому що аргументи в них закінчуються. Ну, чому дивуватися.